деньги. Денежки! Поймать ее! Скачите! Скачите! Ловите вашу антилопу! А я пока подберу 4-я, 5-я, 6-я. Не бойся, я спрячу тебя. Не бойся, иди за мной, иди. Прячься, прячься скорее. Здесь пробежала золотая антилопа. Отвечай, куда? О, великий Раджа, антилопа? Антилопа побежала туда. А почему ее следы кончаются здесь? Ты обманываешь меня, мальчик. Позволь, я отрублю ему голову. Сперва проверь. Если ты обманул меня, мальчик, я затравлю тебя леопардами. Мальчишка сказал правду! Вот что я там нашел. Я строг, мальчик, но справедлив. За то, что ты сказал правду, я щедро награжу тебя. Дай сюда золотые. Дай. Мальчик, я дарю тебе жизнь. Оттащите леопардов. Спасибо, маленький братец. Когда тебе понадобится моя помощь, приходи ко мне. А где тебя найти? Я живу далеко, в джунглях, за старым городом, у горбатой горы, где шумит зеленый бамбук. Я живу там, где растет дикая слива, и 6 медвежат кричат «О!» и валятся на спину. А когда с дерева падает лист, тигры сбегаются посмотреть на это зрелище. Приходи, маленький братец, ты мне понравился. Ты мне тоже. Газель! Газель, окрепче! Иди, иди! Почему ты ее отпустил? Я испугался тебя. Ну, хватит разговаривать. Скажи, где она живет? Я не знаю. Знаешь, вы стояли обнявшись, как старые друзья. Скажи, или тебе будет плохо? Мне и так плохо. Я сирота. Сирота. Слушай, сирота, скажи, где живет антилопа? Скажи. И я тебе дам золотую монету. Мне не нужна монета. Хочешь, я дам тебе все эти монеты. Если мне не нужно одной, зачем мне все? А-а-а, ты думаешь, что антилопа даст тебе больше? Скажи, где она живет? Скажи, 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 скажи! А! Скажи! Раджей есть что-нибудь волшебное. У Раджи на севере есть деревянный конь, который летает по воздуху. У южного Раджи жена умеет превращаться в птицу. Все это я видел уже много раз. Уходи. Скучно мне. На западе есть волшебная палочка, которая доставляет еду. А у меня ничего нет. Уходи. Сегодня я упустил золотую антилопу. Поди-ка поближе. Поди сюда, не бойся, А ну-ка, покажи-ка мне на одну минутку те монеты, которые ты подобрал. Все. Может быть, они фальшивые? Сейчас мы их проверим. Сейчас мы их сравним. Сейчас я их сравню со своими. Сейчас мы их проверим. Сейчас я их сравню. Сейчас я их сравню. Сейчас я их сравню. Сейчас я их сравню. Я рад за тебя. Они настоящие. О, великий Раджа, ты по ошибке положил в свой ларец и мои монеты. Ай-яй-яй-яй-яй, что я наделал? Как же я теперь отличу твои деньги от моих? Раджа, отдай! Если я стану отдавать тебе твои монеты, вдруг между ними попадутся и мои. А своих денег я не намерен отдавать никому. Раджа! Увы, мои деньги лучше моих людей. Деньги у меня настоящие, а люди фальшивые. Вы клянетесь мне в своей преданности, а антилопы достать не можете. О, великий Раджа, ведь я с этим шел к тебе, чтобы сказать, что в деревне есть мальчик, который знает, где живет антилопа. Мальчик, который знает, где живет антилопа? Доставить его во дворец! Раджа приказал доставить тебя во дворец! Я не сделал ничего дурного. А уходи, уходи, уходи в джунгли. Воины, исполняйте приказ Раджи. Отпусти меня, ведь я спас тебе жизнь. Неужели ты мог подумать, что я испугался какой-то полосатой кошки? Отведите его на суд Раджи. За мной. За то, что ты напал на моего слугу, разорвал его платье, избил этого почтенного человека, ты заслуживаешь наказания. Я не трогал его, великий Раджа. Он напал на меня, как дикий леопард. Позволь, я отрублю ему голову. Погоди, ты должен заплатить штраф. 10 золотых монет. Мне? Штраф всегда получает Раджа. Тем более, что ты свое уже получил. О, великий Раджа, у меня нет таких денег. Если к восходу солнца ты не принесешь 10 золотых, то можешь проститься со своей головой. Ступай! Следуй за ним. Я уверен, что он пойдет к антилопе, и мы узнаем, где она живет. Я дам тебе молока. Спасибо. Что ты ищешь? Я ищу золотую антилопу. Иди за мной. Не плачьте, маленькие. Сейчас я вас освобожу. А теперь бегите. Спасибо, маленький братец. А что ты ищешь в джунглях? Я ищу золотую антилопу. Я отвезу тебя. Прощай, дальше пойдешь сам. Старый город, о нем говорила антилопа. Спасибо, маленький братец. Что ты ищешь в джунглях? Я ищу золотую антилопу. Садись мне на спину. Я отвезу тебя. Горбатая гора. Вот она. Прощай, маленький братец. Дальше пойдешь сам. Зеленый бамбук, медвежата. Дикая слива. Не трогайте его, это мой друг. Как я рад, что нашел тебя. Что случилось, маленький братец? Раджа отрубит мне голову, если к восходу солнца я не принесу ему 10 золотых монет. Возьми их. Спасибо. Погоди, возьми этот бамбук. Сделай из него дудочку, и если я буду тебе нужна, подуди в нее 3 раза, и я появлюсь. Подуди 3 раза. Прощай, я пойду. Ты не поспеешь к сроку. Садись мне на спину, я довезу тебя. Никого? Никого. Никого? Никого. Впустить! Впустить! Ты? Великий Раджа, вот то, что ты велел принести. Я знаю, кто тебе их дал. Говори, говори, где антилопа. Говори! Не скажу. Позволь, я отрублю ему голову. Погоди. Мальчик, даю тебе 3 минуты на размышление. Вот часы. Если до того, как последняя песчинка упадет вниз, ты не скажешь, где антилопа, тебе отрубят голову. Ты, Раджа, а не знаешь, что друзей не предают. Мальчик, добродетельный мальчик, я тебя сделаю министром, ты мне будешь сыном. Если даже хочешь отцом, только скажи мне, где живет антилопа? Скажи. Нет, не скажу. Скажи, пока не поздно. Не скажу. Не хочешь? Нет. Отрубить ему голову. Стойте! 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 У него волшебная дудка. Если в нее подудеть 3 раза, появится антилопа. Отдайте, отдайте мне! Нет, мне! Ты звал меня, маленький братец? Нет, нет, они обманули тебя! Беги! Если ты убежишь, я отрублю мальчишке голову. Чего ты хочешь от меня? Золото! Отпусти мальчика. Я дам тебе золото. Отпусти мальчишку! Эй, стража! Эй, стража! Взять ее! Взять ее! Иди, маленький братец, иди. Я не уйду без тебя. Отгоните мальчишку! Не бойся за меня. Не ходи к ним! Сколько тебе нужно золота? Много. А если его будет слишком много? Глупое животное. Золота не может быть слишком много. Хорошо. Но помни, если ты остановишь меня и скажешь «довольно», все твое золото превратится в черепки. Золото! Деньги! Денежки! Это мое золото, мое! Мое золото! Мое! Пощади! довольно! Помогите! Спасите! Спасай себя сам! А я пойду служить к другому роду! Побогаче тебя! Пойдем, маленький братец, пойдем!